людьми. Вот. Все вот эти вот перечисленные способности телефона, они относятся сейчас к современному нормальному телефону. Практически с производством новых телефонов. Понятное дело, что эти способности накапливаются. Но, в принципе, это базовые, которые сейчас существуют в нормальном современном телефоне. Скажем, в современном телефоне, который произведен там не позже двух 3 лет. Точнее, не раньше двух 3 лет. То есть телефоны, которые производятся уже там 2-3 года тому назад, они, вот эти все средства, имеют в своем арсенале. Так, передача смс, ммс сообщений. Все понятно, мой телефон, ну, практически любой, есть, там, старый телефон с ммс не сильно дружит. Что такое смс, мы знаем, это short message service, то есть передача текстового сообщения. Что такое ммс, это multimedia message service, то есть это передача не только текстового сообщения, но и сообщения картинка, Голос, в общем, все, что можно превратить в электронный мир в данный момент. Выход в интернет. Телефоны сейчас способны выходить в интернет посредством WAP. Что такое WAP? Это Wireless Application Protocol. Посредством GPRS это сейчас, чтобы не забивать у нас расшифровкой, General Radio канал, это выход в интернет посредством использования свободных каналов связи. 3G — это третья генерация интернет-соединения для мобильных телефонов. Также передача контента по, с интернетом. Мы говорили о выходе телефона в интернет. Грубо говоря, телефон может выходить Передача.